Всем привет, друзья! Меня зовут Марта, вы на канале Отос. Сегодня я отправляюсь в заброшенный пионерский лагерь. Я была там пару лет назад, но меня сцапал охранник, поэтому я даже не монтировала и не выкладывала этот видос. Но сегодня я хочу закрыть этот гештальт и все-таки отправиться в этот заброшенный лагерь, который находится в лесу. Поеду я сегодня с Ларой, с моей подружкой, и я надеюсь, что у нас получится туда проникнуть и что-нибудь интересное для вас заснять. Там есть бассейн, там есть несколько корпусов, но есть одно но. У меня есть информация, что этот лагерь уже выкупили в частные руки, и там, возможно, уже начат ремонт. Поэтому я не знаю, куда мы едем, я не знаю, что будет, но я уверена, что будет интересно. Подписывайся, оставайся, ставь лайкосик и погнали на заброшку. Ребят, ну поверните направо. Опять едем через какие-то леса, какие-то ебеня. Поверните направо, ну нет, дорогуша. Там машина стоит. Вряд ли мы направо тут повернем. Тут стоит машина. Слушайте, мне кажется, что, конечно, было не очень хорошим решением поехать в будний день. Только потому, что такие же, как мы, ребятушки, исследователи, могут тоже приехать в выходные, понимаете? Но надо разведать, надо, потому что эту заброшку я приметила еще 4 года назад. И там был злой дядька-охранник, который говорил: "Что вы тут ходите?" Так что так. Ребятушки, сегодня со мной будет Лара, почти Лара Крофт, расхитительница заброшек. Поэтому будет меня сегодня сопровождать на заброшке. Мы приехали вокруг лес и, кстати, действующий лагерь. Но помимо действующего лагеря, по-моему, тут в лесу есть недействующий. Просто я подъезжала с другой стороны в прошлый раз, и я не смогла сейчас найти этот подъезд. Мы сейчас ходим, расследуем. Вот там есть какие-то зеленые крыши, какие-то строения. А вот здесь действующий лагерь. В общем, выдвигаемся на разведку. Ребятки, судя по всему, вот это то, что мы ищем. Это не точно. Вот тут есть проход. Сейчас мы обследуем территорию. Посмотрим, действительно ли это заброшенный лагерь. И нет ли там вахты с охраной. Видите, здесь прям закрыто. В общем, ребятушки, это заброшка, которую, походу, я искала. Поэтому будем сейчас пробираться внутрь, стараться не шуметь, действовать очень тихо. Если что, давать дёру. Лара, так готова давать дёру? Да. Все, ребятушки, собираемся внутрь. Ребят, какая-то собака есть, но она далеко. Звуки. Иди вперед, да.
Теннисные корты. Ребята, это просто пушка-бомба. Какая лестница, ребят. Ну что, мы, в принципе, проникли внутрь этого комплекса. Здесь, кстати, бассейн есть. Все очень давно заброшено. Все уже прям разрушено. Все прям разрушено. Пошли наверх. Так, проверяем состояние. Потому что, чтобы ничего не рухнуло на голову. Типичное, очень давно заброшенное здание. Были комнатки. Третий этаж. Осторожненько, Ларка, да. Вот бассейн. Ребят, посмотрите, как круто. Класс. Естественно, заброшенные стулья. Тут уже жизнь своя. Видите, уже образовалась жизнь. Как бы нам подойти к бассейну? Но мы пойдем к тому корпусу. По дороге подойдем к бассейну. Здесь, конечно, корпусов, ребят. Очень много корпусов. Корпусов много, да? Я сразу подумала, что это не как лагерь, а какой-то маленький курс. Тоже, видишь, деревья уже вырастали. Здесь какие-то лежат двери. Знаешь, какая-то как кровати кто-то выложил себе. А здесь вообще кровати горели, матрасы. Да, прикольная тема. Эти стеклянные штуки, я удивлена, что их еще не разбили. Я хочу найти кухню на этой заброшке. Добро пожаловать было. Остатки. О, а здесь, кстати, наверное, телевизор был, да? Или что-то такое. Там какие-то голоса. Голоса. По улице. Сейчас посмотрим.
Дети. Через речку. В подвал здесь можно зайти. Наверное, зайдем. Нет, Беремся. нельзя. Даже не вздумай. Слышишь? Да. Я слышу все. Вон в окне они увидели нас. На 3-м этаже. Еще один корпус. Вот здесь прям стены разваливаются. Ну, я так понимаю, аналогичный как тот корпус. Да, такой же самый. Такая же лестница. Все симметрично. Даже двери, вот эти выходы. Да. Знаковые. Наверное, домики для отрядов. Ну, такие, знаешь, нехилые домики. Этот домик мы не будем исследовать. Он будет такой же, как и предыдущий. Не думаю, что здесь будет что-то прям интересное. А вот подвал здесь, возможно, не засыпан. Или засыпан. Осторожненько, в подвал. Ларка, давай, ты сможешь. Иди одна, блядь, я не пройду. Пошли. Пошли. Ногами переступаешь и идешь. Что это такое? А, это так свет падает с окна. Прикольно как. Что? Это мы так идем. Что отдаются звуки там? Здесь кто-нибудь есть? Представь, на рынку кого-нибудь. Как, смотри, как спадает свет. Там что-то капает. Какая кромешная тишина. И темнота. Конечно, выглядит все это стремновато. А где капало? Где-то капает. А, стоит человек. Ребят, конечно, каждая веточка создает такой шум. Я думаю, этот корпус будет такой же, как и тот, да? Да. Ребят, как пахнет лесом, вам не передать. Ребятки, ну мы обошли 2 корпуса. Ничего интересного вообще не нашли. Ну, само место прикольное, скажи. Само место топовое, потому что огромная территория, бассейн, и вот эти корпуса, они прям как будто это санаторий какой-то. Они как будто это лагерь. Потому что обычно лагерь, такие домики маленькие, да? Я хочу найти, ребят, кухню. Там кто-то есть.
Смотри, какой этот огромный корпус. Нам туда надо. Видишь? Какой громадный. И там есть труба. Я думаю, там как раз-таки будет кухня. Аналогичный, судя по всему, корпус. Кстати, скорее всего, аналогичный. Вот эта вот тема. Вот эта тема очень опасная. Эта деревяшка может рухнуть в любой момент. И стекло может разрезать голову. Естественно, одинокий стол на заброшке. Да, это будут такие же аналогичные корпуса, не представляющие никакого интереса. С этой стороны мы куда выйдем? Туда, куда надо. Беларусь, даже мусорка сделана из коробки на заброшке. Это вам не вот это вот. Что за могила вырытая? О, это мы любим. Ага. Здесь, по сути, ничего такого. Здесь целая куча битой посуды. Кстати. Интересно, есть ли здесь хоть одна живая тарелка? Целая куча битой посуды. Вау, и здесь целая... Вау! Здесь помещение прям большое. 100% погреб. Наверное, да. Вся посуда битая. Интересно, есть ли здесь еще не разбитая? Какие-то ремни. Да, подносы. Наверное, под суп или под что-то. Там звуки? Здесь никого нет? Блин, ну здесь, слушай, здесь стрёмно. Так-то. Ну, потому что холод такой. Здесь так-то вообще стрёмно. Здесь очень темно. Сюда бы, конечно, прожектор мой. Стулья. Очень стрёмное и неприятное местечко. У меня аж закружилась голова. Тут тоже подносы, всякий инвентарь. Кусочек, скорее всего, от санок. Вау, здесь прям замок висел. Кладовка была. Ящики. Ого, а здесь какая-то дверь. О, здесь тоже какая-то дверь. И здесь какая-то дверь. Внутрь, что ли? Естественно. Естественно, здесь будет стул. Очень стрёмное, ребят, место. Кажется, что в углах может кто-то притаиться и ждать. Ларка уже пошла внутрь. Тут бассейн. Тут мы только что были. Что там? Ничего, но полы тоже хорошие, в хорошем состоянии. Ты так вышла прям, выбежала. Мне показалось, что там внутри есть. Видишь, как тоже хорошая относится. Тоже немножко другого плана здания. Да? Не такое, как те. Да. Здесь прям другого плана. Здесь, видишь, с туалетом прям было. Здесь мебель стоит. Ага.
такие комнатки, которые прям закрытые. Но как-то открывать их желания особо нет. Откроем эту комнату. Думаешь, там туалет? Ребята, давайте за 50 лайков откроем эту комнату. Ребятки, очень большая территория, она просто огромнейшая. Поэтому в один выпуск просто невозможно все уместить. Поэтому будет 2 выпуска. Первый выпуск на этом заканчивается, ребят. Дальше будет, надеюсь, тоже очень интересно. Подписывайтесь, оставайтесь, ставьте лайкосик. Меня зовут Марта, со мной сегодня была Лара. Спасибо вам огромное за просмотр и ждем вас в следующем выпуске. Пока!